Дух вечности в лазуре растворен. Шелковицу распробовали осы. Среди руин, базилик и колонн свободный ветер рвется на утесы. Не нужно никаких иных чудес, покуда есть на свете Херсонес. Если б что-то можно было изменить, не хотел бы я тогда прогресса. Я тебя хотел бы полюбить и родиться возле Херсонеса. Верить, что Господня рука избавляет от любой тревоги. Видеть в крымском небе облака, узнавать деревья и дороги. Могу сказать в противовес апологетам постмодерна. Есть храм, есть Крым, есть Херсонес. И это главное, наверное.